Свет в этом... Это в этом есть... Сегодня мы играем. Да, мы начинаем. Модерная игра крутая. Да, я... Опусти телефон. Да ладно, алло. Слышно, что ли? Чё? Сказал телефон опустить. Я сдох на вертолете. Плохо слышишь? Так, все. Плохо слышишь? Мама, я не могу больше опустить. Тво... Чё? Ах ты... Ну ладно, мы это еще посмотрим. Враги повсюду, сэр. Амэ. Чёрт!
Да, вертолет водить это круто. Черт. Цель захвачена. Черт. Сектор 2, возвращаемся на... Мазила. Опа, низко, низко. Да что в вас? Хватит ругаться. А? Хватит ругаться. Я в туалете. Угу. Мазила. Мазила. Да блин. Так. Да достали, не нужны мне ваши. А! Так, сектор 2, я на поле. Какая цель на сегодня? Сектор 2, цель на сегодня это все вражеские вертолеты. Так точно, сектор 2. Цель захвачена. Да, ёпарасоте. Ёпарасоте. Да что? Ничто. Без ее красоты. Меня еще раз убили.
Так вы чё, издеваетесь, блин? Так. Контакты звездочка. Ну, игра крутая. А вот название есть. Особенность. Опять уже ракета. Пять сектор 25. Я что-то не понял, а враги где? Сектор 2 уже летит к вам на помощь. Обрушивается. Да,
Чё? Я нашла тебе чистый платок. Мы не Спасибо. постелили эту. Сядь ровно. Подставку. Я в вертолеты играю, смотри. Стилку. Хорошего дня. Неудачник. Да. Да ладно. А, черт, черт. А. Ладно, мы закрыли.